В службу розыска Магнолия ТВ обратился мужчина. Разыскивает своего тестя. Он пропал в Киевской области в конце 2014 года. Добрый день. Меня зовут Семко Алексей Петрович. Я приехал с поселка Ребенки Васильковского района Киевской области. 29 декабря 2014 года, приблизительно после обеда, ушел из дому Турский Анатолий Васильевич и до сих пор не вернулся домой. На момент исчезновения Анатолию Турскому было 74 года. Практически всю свою жизнь он провел в Киевской области в поселке Гребенки. Работал на местном заводе механиком. Когда пошел на пенсию, занимался хозяйством. Анатолий Васильевич живет в частном доме, а по соседству живет его дочь. Она проведывала отца по несколько раз в день, кормила его. Дело в том, что у Анатолия Турского проблемы со здоровьем. Лет восемь назад у него была травма головы, мужчине сделали трепанацию черепа, и после этого у него начал развиваться рассеянный склероз. В день исчезновения он ушел из дому в неизвестном направлении и до сих пор не вернулся. Родственники пропавшего говорят, Анатолий Васильевич очень хорошо помнит моменты из своего детства и юности, а вот свежие события моментально забывает. Я обращаюсь к вам, уважаемые телезрители, кто может видел его, кто может знать, где он сейчас находится, сообщить нам по телефону 096 694 621 7. Буду очень вам благодарен. Уважаемый Анатолий Васильевич, я обращаюсь к вам, как к своему отцу. Мы вас очень ждем всей семьей, и я, и ваша дочь Наталья, и внучка Александра. Я вас очень прошу, пожалуйста, возвращайтесь домой. Якщо у вас зникла близкая людина, телефонуйте на безкоштовний з усіх стационарных телефонов в Украине номер службы розшуку Магнолії ТВ 0800 14